В Дубаї завершується міжнародна аерокосмічна виставка, третя за престижністю в авіасвіті. Год там укладено майже на 40 мільярдів доларів. Це в п'ятеро менше, ніж минулого разу. Держпідприємство Антонов привезло з Дубая, зокрема, два меморандуми про співпрацю. Саудівська Аравія висловила намір налагодити спільне з українцями виробництво восьми літаків сім'ї АН. Серед проектів Антонова найбільше відвідувачів на виставці зібрав військово-транспортний літак АН 178 Анастасія Лебега спілкувалася із керівником Проекту. Назначение этого самолета, конечно, для перевозки грузов. В целях других задач он может перевозить и вооружение, и военную технику, выполнять десантирование как парашютистов, так и сброс грузов может. А также может перевозить и раненых и поврежденных людей, травмированных. Есть много самолетов, которые перевозят до 10 тонн. Есть много самолетов, которые перевозят более 20 тонн. А вот размерность 15-18 тонн, она сегодня не занята никакими другими самолетами. Я вам скажу, что на самолете было очень много посещений, значит, практически постоянный поток. Значит, переговоры проходили ну, в постоянных таких беседах, очень ну, оценено ими то, что самолет будет эксплуатироваться и на грунтовых аэродромах. А сегодня таких полос достаточно много. И второе, что эксперты очень оценивают, это они оценивают, будем говорить, самостоятельность или автономность эксплуатации этого самолета.